Сняли, насос разобрали, да? Что тут на нем написано? Непонятно что. Угу. Подожди, что тут написано? Непонятно. А, 1555, что такое 1555? Непонятно. А здесь То же самое. то же самое. Так, значит, он... А ну, постучи, как он стучит. Но он ходит свободно, да? Он не тормозит, правильно? Нет. Что ходит свободно туда-сюда, да? Так свободно, да, он так и должен ходить. А звук какой-то от него? Ну, а звук как, типа... А ну так, потряси его. Нет, так, а он так вот это... Ну, вот такой звук, когда в рабочем состоянии, да? Ну, под давлением, да. А. Ага. Это он отсюда мы его вынули. Тут вроде все чисто. Здесь есть небольшая калина, но это она незначительная. Мы ее почистим. А так звук хороший такой, когда работает. Может быть даже дедюра, может быть, видите, тут... Но это, я думаю, для прокручивания, наверное. Если вдруг он клинит, это для прокручивания, скорее всего. Но я не могу понять. Ну, он ходит свободно, нормально, ничего не тормозит. Вообще ничего. А чего-то он тарахтит, когда работает? Вот это вопрос. Ну, потому что вот тут этот люфт. Вот он у вас так тарахтит под нагрузкой.